Давай. Жил-был слоненок Ваня. Он работал в цирке. Крутил там хоботом мяч, как жонглер. Ваня выступал под фанфары и светодиодные лампочки, как на дискотеке. Постоянные клиенты приходили в цирк только из-за Вани, а те, кто был в цирке впервые, запоминал Ваню и всегда возвращались ради него. А кроме Вани в цирке работала слониха Рая, но она заболела, и ее отвезли в клинику. Выступление было уже вечером, и ее решили заменить Ваней. А самого Вани в этот день в программе не было. И когда люди ждали, что на сцену выйдет слониха Рая и будет рисовать хоботом картины, как дельфины в дельфинарии, а потом их будут выкупать, кто третий голос за самую высокую цену даст. Появился Ваня, маленький слоненок. Маленький слоненок в этот раз так перестарался, что закинул мяч прямо в зрительские ряды. Никто не расстроился, что зря пришел на выступление Раи. Все даже обрадовались слоненку Ване. А теперь представьтесь, юный чтец. Костина Дарья. Кому читали, расскажите. Скажи, передаю привет Дане и Роме. Передаю привет Дане и Роме. И спокойной ночи пожелаем. Спокойной ночи. Кому? Дане и Роме. Все правильно. Вот такой вот вам сюрприз. На ночь глядя.